Всем привет, и это супер крутое новое видео на канале Конструктор. И как мы помним, я обычный школьник, который поставил себе цель до 1 сентября 2021 года заработать 1,5 миллиона рублей. Ну или как получится, хотя бы что-то заработать, хотя бы 1000, не знаю, 200, 300, не знаю. Посмотрим, как все пойдет. Я недавно сидел и думал, в позапрошлой серии мы купили велик, который, по идее, потом уйдет подороже. Уйдет подороже он рублей на 700, на 800 максимум. Ну максимум на 1000, ладно, окей. 1000 рублей это не такие большие деньги, чтобы так запариваться, я считаю. Я не знаю, как вы считаете, я считаю, что 1000 рублей, ну это не такие большие деньги. И мне в голову пришла отличная мысль. Недавно я продал сначала iPhone 6s за 3300 рублей разбитый. И iPhone 8 за 11 тысяч тоже разбитый. И я продал их одному и тому же человеку. То есть этот чувак скупает айфоны со всего города, а потом меняет на них дисплей и продает подороже. Я, наверное, уже спалил телефон, который будет в этом видео. Ладно, не суть. И я зашел на YouTube и посмотрел туториал, как же поменять стекло на iPhone 5s. Потому что у меня есть вот такой вот пациент, iPhone 5s, который уже, в принципе, никому не нужен, с супер разбитым дисплеем. Просто здесь нет ни одного живого места на нем. Привет всем! Сегодня я вам покажу фокус с телефоном. Ну, кроме задней крышки. И поэтому мне пришла в голову мысль, что если пойти в магазин, купить новый дисплей для айфона, который стоит всего лишь 800 рублей, купить отвертку и попробовать поменять дисплей, все подключить, и если это будет работать, то потом еще у меня есть один iPhone 6, на нем тоже еще раз потренироваться, закрепить результат и потом купить какой-нибудь iPhone, разбитый, побитый, поменять на нем дисплей и попробовать продать подороже. Вы спросите меня, а почему именно техника Apple, а не какие-нибудь Huawei, там Xiaomi, что там еще, Honor, вот эти все телефоны, которые на основе Android. А сейчас мы с вами обратимся к статистике. По данной статистике, самым продаваемым телефоном в 2020 году стал Samsung. На втором месте у нас Huawei, на третьем Xiaomi, ну а на четвертом месте у нас техника от Apple. Потом смотрим другую статистику. Самые продаваемые телефоны в России в 2020 году. Первое место у нас Samsung Galaxy A51, второе место у нас iPhone 11. Еще также мой выбор пал именно на технику Apple из-за того, что на нее очень разнятся цены. То есть ты можешь купить его за 3000, а продать условно за 9. Ну это так, условные цифры. Сейчас я выкручиваю вот эти вот два болта, которые здесь, потому что я специально под них купил отвертку. Я уже посмотрел видеотуториал, как менять стекло на iPhone 5s. Оп, один выкрутил. Прикольно. Капец, они маленькие. Так, убираем. Второй раз. В общем, чтобы поменять стекло, я посмотрел вот этот вот видеотуториал. Сейчас я его скачаю и покажу вам, чтобы вы примерно понимали, что я делаю, а я пока спокойно разобрал iPhone. Берем пинцет и вставляем его в одно из отверстий, откуда только что вытаскивали винтики. Конкретно я буду вставлять в левое, так сказать, отщелкивая этот модуль. Приподнимаем дисплейный модуль, только очень аккуратно, чтобы не порвать, ничего не оторвать, и не было потом никаких проблем. Ну что, iPhone что я доделал, сейчас проверим его на работоспособность. Если все работает, то я просто шикарный мастер теперь по айфонам. И это рабочая схема, и реально можно покупать айфоны, а потом их перепродавать. Ну главное, экран работает, это понятно. Сейчас проверяем, работает ли кнопка. Кнопка работает. Я думаю, что продавать его нет смысла, потому что он стоит, наверное, 1003. 1003 нам никак не помогут. Вот. В принципе, что? В принципе, все работает, все кнопки нажимаются. Никаких зазоров, углов нет, все ровненько по периметру установлено. Вот я нажимаю на эту кнопку, он включается. Здесь сверху еще есть вот такая вот штука, панель управления. Ей тоже, в принципе, можно пользоваться. Самое главное, камера фронтальная. Открываем камеру. Вот это понятно, это работает. А вот это? Это тоже работает, там вас видно. Привет всем! В позапрошлом видео
Я показывал вам, как мы ездили смотреть мопед. Ну как показывал, так, чисто кадр кликбейт. Поэтому давайте сейчас полностью посмотрим, как это было. Там продавал мопед мой подписчик. Мопед это стоял за 7 тысяч. Я за 7 тысяч был не готов купить вообще никак. Но смотрите, как это было. В общем, мы приехали за мопедом. Сейчас будем пытаться дозвониться до продавца. Предупреждаем, что разговор может быть записан. Алло, Привет. привет, здрасте. Что, кран в бок туда. Подсос с той стороны вот, снизу. Хорошо. Полилось. Кажется, чувак немножко завысил цену. Я знаю, что ты, возможно, это смотришь, а ты, наверное, скорее всего, это смотришь. Чувак, цена была не очень, потому что я свой мопед в конце прошлого лета продал за 11 тысяч. Но он был прям в хорошем состоянии, потому что там было поменено все. Там была поменена проводка, все резиночки, все было обслужено, масло поменено. С полным баком бензина он продавался за 11 тысяч. А тот чувак хотел за свой 7, но он был в таком нехорошем состоянии, не буду говорить ужасном, нехорошем состоянии, что я за 7 тысяч его точно был не готов купить. Я был готов его купить 1000 за 4 максимум. 1000 за 4. Потому что за 7 не вариант. Так, ну что, в принципе, наверное, на этом наше видео подходит к концу. Спасибо, что вы посмотрели. Спасибо большое за лайки, комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте колокольчики. Про все я вам рассказал, iPhone мы починили. Серия была достаточно насыщенная, но короткая. Это хорошо, когда насыщенная, но короткая.